Друзья, всем привет! Снова я. Сегодня мы решили приготовить супчик. У нас гороховый. Сковородку мы сегодня не взяли. Будем делать обжарку в котелке. Ну, далее все по схеме: горох, ребрышки, картофель. Горох мы замочили заранее, так как все-таки этот продукт очень долгого приготовления. Соответственно, у нас ночь стоял в кипятке. Гороха немного, но у нас сегодня и порции, собственно говоря, тоже буквально на 2 человека. Добавляем бекон. Пускай он у нас жарится, превращается в шкварочки. Далее на этом жиру будем делать обжарку: морковку и лук. Итак, ребятки, обжариваем бекон. У нас будет сегодня супчик. Это делаем для зажарочки. Жарится бекончик. Сейчас эти шкварочки делаем жарочку. И дальше начнем сыпать горох, воду, картофель и копченые ребрышки. Достаем наши шкварочки и будем делать пережарочку. Нарезаем лук. И варим часика полтора. Горох у нас должен развариться в однородную массу. Сразу же добавляем копченые ребрышки. Они нам дадут хороший вкусный навар. На. Также у нас есть наши ребрышки, которые мы только что запекали на углях. Добавляем их туда же. Они нам дадут хороший аромат дымка.
получится крайне необычно. Так, стала выделяться пенка. Сейчас мы ее уберем. Ничего вредного в этой пенке нету. Это обычный белок. Она даже, наверное, полезная. Но для эстетики все-таки можно и убрать. Белок все равно, что в горохе останется, что в мясе. Поэтому, думаю, ничего страшного. Картофель я люблю добавлять рано, так как все-таки в моем понимании гороховый суп, картошка там должна быть округлая, частично разваренная. Соответственно, мы добавили ее вместе с горохом. Соль. Добавляем соль. Этот процесс у нас обязательный, чтобы пища не была пресная. Смотрите, как красота. Копченые ребрышки, картофель, горох, морковь, лук. И все это с легким ароматом дымка. Почти что. Горох уже разваривается. Картофель, правда, еще округлую форму. Хотя нет, что-то уже принимает. Еще буквально немного. Может, с полчасика. Все, можно будет кушать. Про что я говорил, картофель уже подразварился. Стал такую округлую форму принимать. Как раз та кондиция для этого супчика. Ребрышки определенно сварились, так они уже были копченые и печеные. Смотрите, какая красота. Последний штрих — зелень. Много люблю добавить чесночка. Вот такими тонкими сластиками режу и добавляю. Великолепно. Супчик готов. Все сварилось. Нужная кондиция, консистенция. А вкус, конечно, великолепен. Всем приятного аппетита, кто кушает. И до новых встреч. Всем пока.